Боже, милости буди нам грешно. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи. Прости и помилуй нас грешных. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю небесный, утешителю души истины, и же везде сы, и вся исполняй сокровище благе, и жизни подателю, приди, вселися вны, и очистены от всякие скверны, и спаси блаже души наша. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, ежеистина не... Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззаконие наше, святый, посети, исцели немощи наше, имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже и на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси, на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое царство и сила, и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу. Придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Поспеши, Боже, избавить меня, поспеши, Господи, на помощь мне, да постыдятся и посрамятся ищущие души моей, да будут обращены назад и преданы посмеянию желающие мне зла, да будут обращены назад за поношение меня, говорящие мне «хорошо, хорошо», да возрадуются и возвеселятся о Тебе все, ищущие Тебя и любящие спасение Твое, да говорят непрестанно «велик Бог, я же беден и нищ». Боже, поспеши ко мне, Ты помощь моя, избавитель мой, Господи, не замедли. Помощник и покровитель явился ко мне, ко спасению. Он Бог мой, и прославлю Его. Бог Отца моего и превознесу Его, ибо Он торжественно прославился. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. С чего начну я оплакивать деяния злосчастной моей жизни? Какое начало Христе положу я нынешнему моему сетованию? Но Ты, как милосердный, даруй мне оставление прегрешений. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Несчастная душа, приди с плотью своею, исповедайся Создателю всего. Воздержись, наконец, от прежнего безрассудства и принеси Богу слезы с раскаянием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Подражав первозданному Адаму в преступлении, я осознал, что за грехи мои я обнажен от Бога, лишен Бога от вечного царства и сладости сего царства. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Увы, несчастная душа, зачем ты уподобилась первой жене Еве? Не с добром ты посмотрела, уязвилась жестоко, прикоснулась к дереву, необдуманно вкусила безрассудной снеди. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вместо чувственной Евы во мне восстала Ева мысленная, страстный плотский помысл, обольщающий приятным, но вкусу доставляющий всегда горький напиток. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель Адам достойно был изгнан из Едема, как не сохранивший одной твоей заповеди. Что же должен претерпеть я всегда отвергающий твои животворные наставления? Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Пресносущная Троица, которой мы поклоняемся в одном существе, сними с меня обременительную тяжесть греха и по своему милосердию даруй мне умилительные слезы и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Богородица, надежда и помощь всем прославляющим Тебя, сними с меня обременительную тяжесть греха, и как непорочная владычица, прими меня, кающегося. Внемли небо, я буду возвещать и воспевать Христа, пришедшего во плоти от Девы. Помилуй меня, Боже, помилуй. Внемли небо, я буду возвещать, земля, прислушайся к кающемуся и прославляющему Бога голосу. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Боже, Спаситель мой, возри на меня милостивым твоим оком и прими мою пламенную исповедь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я один более всех людей согрешил пред тобою, но, о, Спаситель, жалься над твоим созданием. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Отобразив на себе безобразие моих страстей, я искал красоту ума сластолюбивыми стремлениями. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердный Господи, меня охватывает ураган зла, но как Петру и мне ты простри руку. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я осквернил одежду моей плоти, Спаситель, и изгрязнил то, в чем образ твой и подобие. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Удовольствием и страстей я омрачил красоту души, и весь ум всесовершенно в прах превратил. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ныне я изорвал мою первую одежду, которую соткал мне Спаситель в начале, и потому лежу нагим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я облегся в изорванную одежду, которую соткал для меня змей коварством, и потому стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Милосердные слезы блудницы я проливаю, смилуйся надо мною, Спаситель, по твоему благоснисхождению. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я взглянул на красоту дерева и прельстился в уме, и теперь лежу нагим и стыжусь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Все начала вожди страстей орали, пахали на хребте моем, растягивая вдоль по мне беззаконие свое. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Воспеваю Тебя единого в трех лицах, Бога всех, Отца, Сына и Святаго Духа, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пречистая Богородица Дева, Ты одна всеми воспеваемая, усердно моли о нашем спасении. На неподвижном камне заповедей Твоих, Христе, утверди мое помышление. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Некогда дожди погонь от Господа, Господь попалил землю садом. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Душа, спасайся, как праведный Лот, на горе и поспешай укрыться сего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Беги, душа, воспламенение, беги содомского пожарища, беги истребление божественным пламенем. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос, Спаситель, согрешил я, один согрешил пред Тобою больше всех, не презирай меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Ты добрый пастырь, отыщи меня, агнца, и не презирай меня, заблудившегося. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Сладчайший Создатель мой Иисус, Спаситель Тобой я оправдаюсь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Спаситель, я пред Тобой исповедуюсь, безмерно согрешил я против Тебя, но по своему милосердию отпусти, прости меня. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О, Троица, единица, Боже, спаси нас от заблуждений, искушений и опасностей, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Радуйся, чрево, вместившее Бога, радуйся, престол Господень, радуйся, Матерь нашей жизни. Благодарственная ступень. Великого покаянного канона Андрея Критского. Услышал пророка пришествие Твоем, Господи, и устрашился, что Тебе угодно родиться от девы и явиться людям. И сказал: услышал я весь о Тебе и устрашился, слава силе Твоей, Господи. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Не презри творений Твоих, не оставь создания Твоего. Праведный судья, ибо хотя я как человек один согрешил более всякого человека, но Ты, человеколюбец, как Господь всего мира, имеешь власть отпускать грехи. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Конец приближается. Душа приближается, и ты не заботишься, не готовишься, время сокращается, восстань. Судья уже близко, при дверях время жизни проходит, как сновидение, как цвет. Для чего мы напрасно суетимся, но ты Духом Святым возбудил меня на истинное покаяние. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Пробудись, душа моя, размысли о делах своих, которые ты сделала, представь их пред своими очами, и пролей капли слез твоих. Безбоязненно открой Христу дела, и помышления твои оправдайся кровью Его. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой! Нет жизни ни греха, ни деяния, ни зла, в которых я не был бы виновен. Спаситель умом и словом и произволением согрешив, и намерением, и мыслью, и делом, так, как никто другой никогда. но ты по неложному слову твоему простил меня. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Потому и обвиняюсь, потому и осуждаюсь я, несчастный своей совестью, строже которой нет ничего в мире. Судья, искупитель мой и испытатель, но ты пощадил и избавил, и спас меня, раба твоего. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Лестница, которую в древности видел великий из патриархов, служит указанием, душа моя, на восхождение делами, на возвышение разумом. Поэтому, если хочешь жить в деятельности и в разумении, и созерцании, то обновляйся в Духе Святом, получив уже рождение свыше. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Патриарх по нужде терпел дневной зной и переносил ночной холод, ежедневно сокращая время, пася стада, трудясь и служа, чтобы получить себе две жены. Для меня этот пример в Священном Писании. Благодарю тебя, Господи Боже мой. Под двумя женами понимай деятельность и разумение, в созерцании под Лию как многочадную деятельность, а под Рахилью как полученной через многие труды разумения, ибо без трудов душа ни деятельность, ни созерцание не усовершенствуется. Как счастливы мы и безопасны, имея толкование святых отцов церкви. Благодарю тебя, Господи Боже мой! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, нераздельным по существу, неслиянным по лицам, богословски исповедую тебя, троичное единое божество, соцарственное и сопрестольное, возглашаю тебе великую песнь, в небесных обителях троекратно воспеваемую, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. И рождаешь ты, остаешься девою, в обоих случаях сохраняя по естеству девство. Рожденный тобой обновляет закон природы, а девственное чрево рождает. Когда пожелает Бог, то нарушается порядок природы, и Он творит, что хочет. От ночи бодрствующего просвети меня, молю, человеколюбец. Путеводи меня в повелениях твоих, и научи меня, Спаситель, исполнять твою волю. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Жизнь свою я постоянно проводил в ночи, ибо мраком и глубокую мглою была для меня ночь греха. Но ты соделал меня сыном дня, Спаситель. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Подобно Рувиму, я несчастный совершил преступное и беззаконное дело пред Всевышним Богом, осквернив ложе мое, как тот отче. Но ты простил меня по милосердию твоему. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Исповедуюсь тебе, Христос, Царь. Согрешил я, согрешил, как никогда, братья некогда, продавший Иосифа плод чистоты и целомудрия. Но ты сам взыскал меня из плена греховного. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Но приняв тебя, я получил прощение. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Но встреча с тобой, Иисусе, все изменила. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. С родниками предана была душа праведная, возлюбленный продан в рабство, прообразуя Господа. Ты же, душа сама, всю продала себя своим порокам, но ты очистил меня, омыл кровью своею. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Подражай праведному Иосифу и уму целомудренному, несчастная и невоздержная душа. Не оскверняйся и не беззаконствуй, всегда безрассудными стремлениями. Силу и победу над грехом ты даешь мне сам. Благодарю тебя, Господи, Боже мой. Владыка Господи, Иосиф был некогда во рву, но в прообраз твоего погребения и воскресения принесу ли когда-либо что подобное тебе я? Думал я, но ты извлек меня из тенистого рва, Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тебя, Пресвятая Троица, прославляем за единого Бога. Свят, свят, свят Ты, Отец, Сын и Дух, простая сущность, единица вечно поклоняемая, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. В Тебе, нетленная, не познавшая мужа, Матерь Дева, сотворивший мир Бога, облёк самой состав и соединил собою человеческую природу. От всего сердца моего я воззвал к милосердному Богу, и Он услышал меня из ада преисподнего и возвал жизнь мою от погибели. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Искренне приношу Тебе, Спаситель, слезы очей моих, и, воздыхая из глубины сердца, взываю: Боже, согрешил я пред Тобою, умилосердись надо мною, и Ты услышал и ответил мне. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Уклонись Ты, душа, от Господа своего, как Дафан и Аверон, но воззвала из ада преисподнего: пощади, чтобы пропасть земная не поглотила Тебя. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Рассвирепев, как телица, Ты, душа, уподобилась Ефрему, но как серна спасена, оттенет свою жизнь, окрылив ум деятельностью и созерцанием. Благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Моисеева рука да убедит нас душа, как Бог может убелить и очистить прокаженную жизнь. И не отчаивайся сам за себя, хотя ты и поражена была некогда проказою. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Я Троица, несоставная, нераздельная, раздельная в лицах единица, соединенная по существу, свидетельствует Отец, Сын и Божественный Дух, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Чрево Твое родило нам Бога, принявшего наш образ. Его, как Создателя всего мира, моли, Богородица, чтоб по молитвам Твоим нам оправдаться. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог, везде сущий и все наполняющий. За призыв Твой благодарю Тебя, Господи, Боже мой. Душа моя, восстань, что ты спишь, конец приближается, и ты смутишься. Пробудись же, чтоб пощадил тебя Христос Бог, вездесущий и все наполняющий. За призыв Твой славлю Тебя, Господи, Боже мой. Мы согрешили, жили беззаконно, неправо поступали пред Тобою. Не сохранили, не исполнили, что Ты заповедал нам. Но не оставь нас до конца, Боже, отцов, ибо ныне мы искупленные чада Твои. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Я согрешил, жил в беззакониях и нарушил заповедь Твою до встречи с Тобою. Ибо я рожден в грехах, и к язвам своим приложил еще раны, но сам Ты помиловал меня, как милосердный Боже отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Тайны сердца моего я открыл пред Тобою, судьей моим. Возри на смирение мое, возри на скорбь мою, обрати внимание мое ныне осуждение, и сам помилуй меня, как милосердный Боже отцов. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Саул, некогда потеряв ослиц своего отца, неожиданно с известием о них получил царство. Душа, не забывайся, предпочитая свои скотские стремления Христову Царству за напоминание о сем. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Если Бога Отец Давид некогда и вдвойне согрешил, будучи изъявлен стрелою прелюбодеяния, сражен был копьем мщения за убийство. Но Ты, душа моя, сама страдала более тяжко, нежели этими делами, произвольными стремлениями. Но Ты усыновил меня, Иисусе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Давид некогда присовокупил беззаконие к беззаконию, ибо с убийством соединил прелюбодеяние, но скоро принес и усиленное покаяние, а Ты, коварнейшая душа, совершив большие грехи, раскаялась пред Богом и была прощена. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Давид, некогда изображая, как бы на картине, начертал песнь, который обличает совершенный им проступок, взывая: «Помилуй меня, ибо я согрешил пред Тобою, одним Богом всех, сам Ты очистил меня, слава Отцу и Сыну и Святому Духу». Троица простая, нераздельная, единосущная, одно божество, светы и светы, три святы, одно лицо свято, Бог Троица, воспеваемая в песнопениях. Воспой же и ты, душа, прославь жизнь и жизни Бога всех, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Воспеваем Тебя, благословляем Тебя, поклоняемся Тебе, Богородительница, ибо Ты родила одного из нераздельной Троицы Христа Бога и сама открыла для нас, живущих на земле, небесные обители. Кого прославляют воинства небесные, пред кем трепещут херувимы и серафимы, того все существа и творения воспевайте, благословляйте и превозносите во вся веки. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Помилуй меня, грешника, Спаситель, пробуди мой ум к обращению, примикающегося в милосердие с надзывающим. Я согрешил пред Тобою, спаси, я жил в беззакониях, и Ты помиловал меня. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Везомый на колеснице Илья, взойдя на колесницу добродетелей, некогда вознесся как бы на небеса превыше всего земного. Помышляй, душа моя, об его восходе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Некогда Елисей, приняв милость, это плащ Ильи, получил сугубую благодать от Господа, и Ты, душа моя, получила этой благодати за воздержание. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Елисей милостью Ильи некогда разделил поток Иордана на ту и на другую сторону, и Ты, душа моя, получила еще большую благодать за воздержание веры в Иисуса Христа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Самонитянка некогда угостила праведника с добрым усердием, а Ты, душа, если не примешь в свой дом ни странника, ни пришельца, зато будешь извержена вон из брачного чертога с рыданием. Ты сама, Ты сам соделал меня странноприимным. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Ты, несчастная душа, непрестанно подражала нечестивому нраву Гиезия. После искреннего покаяния, обращения к Господу, ты, душа моя, отвергла его сребролюбие и, оставив свои злодеяния, избегла огня гиенского. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Безначальный Отче, безначальный Сын, Утешитель благий, Дух правый, Родитель, Слово Божие, безначальное Слово Отца, Дух животворящий и созидающий, Троица единая, помилуй меня. И ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Мысленная Порфира, плоть Иммануила, соткалась внутри твоего чрева, пречистая, как бы из вещества пурпурного. Потому мы почитаем тебя истинную Богородицей. Рождество от бессенного зачатия неизъяснимо, безмужной матери нетленен плод, ибо рождение Бога обновляет природу. Поэтому тебя, как Богоневесту Матерь, мы все роды православно величаем. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ум изранился, тело расслабилось, дух болезнует, слово потеряло силу, жизнь замерла, конец при дверях. Но вот ты встретила Искупителя своего Иисуса, несчастная душа, и Он исцелил тебя, одел в брачную одежду. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Я воспроизвел пред тобой, душа, сказание Моисея, бытие мира, и затем все заветное Писание, повествующее о праведных и неправедных. Из них ты, душа, стала подражать не последним, а первым, не согрешая пред Богом, получив по благодати от Него силу побеждать грех. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Ослабел закон, но воздействует Евангелие, не пренебрежено все Писание тобою. Пророки и всякое слово праведника не потеряли силу. Язвы твои, душа, исцелились врачом Иисусом Христом, исцеляющим тебя. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Из Новозаветного Писания привожу тебе примеры, душа, возбуждающие в тебе умиление, так подражая праведным и отвращаясь примера грешных, и умилостивляй Христа молитвою, постом, чистотою и непорочностью. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос, сделавшись человеком, призвал к покаянию разбойников и блудниц. Покайся, душа, дверь царства уже открылась, и прежде тебя входят в нее кающиеся фарисеи, мытари и прелюбодеи. Веди меня по неложному обещанию твоему. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос сделался человеком, приобщившись ко мне плотью, и добровольно испытал все, что свойственно природе, за исключением греха, показывая тебе, душа, пример и образец своего снисхождения. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Христос спас волхвов, призвав к себе пастухов, множество младенцев сделал мучениками, прославил старца и престарелую вдовицу. Их деяниями и жизни подражай, душа, иначе горе тебе, когда будешь судима. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Господь, постивший 40 дней в пустыне, наконец заалкал, обнаруживая в себе человеческую природу. Не унывай, душа, если враг устремится на тебя, но да отразится он от ног твоих молитвами и постом. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Прославим Отца, превознесем Сына, с верою поклонимся Божественному Духу, нераздельной Троице, единой по существу, как свету и светом жизни, и жизням животворящему и просвещающему, пределы вселенной, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Сохраняй град свой, пречистая Богородительница. По твоей защите он царствует с верою, и от тебя получает крепость, и при твоем содействии неотразимо побеждает всякое бедствие, берет в плен врагов и держит их в подчинении. Преподобный отче Андрея, моли Бога о нас. Андрей, досточтимый отец, преблаженный пастор Критский, не переставай молиться за воспевающих тебя, чтобы избавиться от гнева, скорби и погибели и бесчисленных прегрешений нам всем искренно почитающим память твою. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. От Матфея, Святаго Евангелия, чтение. 5 глава Евангелия от Матфея. «Слава тебе, Боже наш, слава тебе!» Увидев народ, он зашел на гору, и когда сел, приступили к нему ученики его, и он, отверши уста свои, учил их, говоря: «Блаженны нищие духом, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны плачущие, ибо они утешатся. Блаженны кроткие, ибо они наследуют землю. Блаженны алчущие, жаждущие правды, ибо они насытятся. Блаженны милостивые, ибо они помилованы будут. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. Блаженны миротворцы, ибо они будут наречены сынами Божьими. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас и гнать, и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда на небесах. Так гнали и пророков, бывших прежде вас». Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Святой Златоуст говорит нам о прощении. Какой в самом деле труд простить оскорбившему? Не прощение, но хранение вражды составляет труд. Напротив, освободиться от гнева и весьма легко тому, кто захочет, и это же доставляет спокойствие. Требование Спасителя двоякое, чтобы мы чувствовали свои грехи и чтобы прощали другим. Чувствовать свои грехи нужно для того, чтобы удобнее было прощать их другим. Так для размышлений о собственных грехах снисходительнее бывает и к ближнему. Прощать же другим мы должны не словами только, но от чистого сердца. Итак, не будем же обращать против самих себя меча своим пометозлобием, чем и в такой или мере причинит тебе зло, оскорбивший тебя, сколько ты сам себе причинишь, питая в себе гнев и подвергая зато осуждению от Бога. Если ты будешь рассудителен и любомудр, то зло обратится на главу оскорбившего, и он жестоко пострадает. Если же ты будешь оскорблять и негодовать, то сам пострадаешь не от него, а от самого себя. Итак, не говори, что другой оскорбил тебя и оклеветал, и причинил большое зло. Чем больше будешь говорить, тем более покажешь, что он твой благодетель. Он доставляет тебе случай освободиться от грехов, так что чем больше наносит тебе обид, тем больше становится причиной очищения твоих грехов. Действительно, если мы захотим, нас никто не может обидеть. Самые даже враги величайшую доставляет нам пользу. Ну что говорить о людях? Может ли кто быть лукавее дьявола? Но и он может доставить нам удобнейший случай к нашей славе, как это показывает пример Иова многострадального. Если же дьявол доставляет случай получить венцы, то для чего бояться врага человека? Смотри, сколько получаешь ты пользы, перенося безропотно обиды от врагов. Первое и важнейшее – отпущение грехов. Второе – терпение, великодушие. Третье – кротость и человеколюбие. Так как тот, кто не способен гневаться на оскорбляющих его, тем более будет кроток в отношении к любящим его. Четвертое – совершенное истребление гнева, с чем никакое благо не может сравниться, так как свободный от гнева, без сомнения, свободен и от неприятностей, с ним соединенных, и не проводит жизнь в напрасных огорчениях и муках. Не умеющий враждовать не знает и печали, но наслаждается радостью и другими бесчисленными благами. Итак, ненавидя других, мы сами себя наказываем, равно как, любя других, благоденствуем сами себе. Притом тебя будут уважать все, даже и сами враги, хотя бы они были демоны. Вернее же сказать, поступая таким образом, ты уже не будешь иметь врага. Но что всего важнее, ты приобретешь милосердие Божие. Если ты согрешил, получишь прощение грехов своих. Если прав, получишь большее дерзновение к Богу. Итак, не будем питать ненависти никому, чтобы и самим заслужить любовь от Бога. И тогда, хотя бы мы 10 000 талантов были должны, Он умилосердится над нами и помилует нас. Но ты обижен ближним, потому-то и будь снисходителен к нему. Не питай ненависти, плачь и рыдай, а не презирай его. Ведь не ты прогневал Бога, но Он, а ты, перенесший обиду, поступил достохвально. Припомни, что и Христос, идя на крестную смерть, о себе радовался, о распинателях своих плакал, надобным образом подобным и нам надлежит поступать. Чем более нас обижают, тем более мы должны оплакивать обидевших нас. Для нас отсюда происходит великое благо, для них же, напротив, великое зло. Но ближний тебя обидел при всех и даже ударил. Это значит лишь, что он при всех обесчестил и посрамил самого же себя. И 1000 обвинителей вооружил против себя. Тебе же, напротив, приготовил многие венцы и дал много глашатаев твоего великодушия. Но он оклеветал тебя пред другими. Что тебе и до того, когда сам Бог будет рассматривать твое дело, а не те, которые слышали клевету. Он только прибавил лишний повод для твоего наказания, так как должен будет дать ответ не только за свои поступки, но и за то, что осудил тебя. Тебя он оклеветал пред людьми, а сам сделался виновным пред Богом. Если же для тебя этого недостаточно, то вспомни, что и сам владыка был оклеветан, и от сатаны, и от людей, и притом пред теми, которых он наиболее любил. То же самое испытал и единородный сын его, который и потому и сказал: если хозяина дома назвали Вельзевулом, не тем ли более домашних его. Матфея 10 глава 25 стих. И не только оклеветал его злой тот демон, но даже успел клевету свою выдать за истину. И оклеветал не в маловажном чем-нибудь, но величайших и позорных преступлениях. Назвал его и беснующимся, и льстецом, и противником Богу. Но ты, оказав благодеяние ближнему, терпишь от него обиду. Поэтому-то особенно плачь и болезнуй о причинившем тебе зло. А о себе радуйся, ты уподобился Богу. Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми. Матфея 5 глава 45 стих. Но если подражание Богу превосходит твои силы, хотя для ревностного и это нетрудно, но пусть тебе кажется это сверх твоих сил, то мы укажем тебе пример для подражания в подобных тебе рабах. Посмотри на Иосифа, он хотя претерпел бесчисленные бедствия от своих братьев, однако же облагодетельствовал их. Посмотри на Моисея, который после бесчисленных против него злоумышлений иудеев молился за них. Посмотри на блаженного Павла, который не мог даже исчислить страданий, какие потерпел он от иудеев, и при всем том желал еще быть за них под анафемою. Посмотри на Стефана, который, будучи побиваем камнями, молился об отпущении грехов этим убийцам. Припомни все это, оставь свой гнев, чтобы и тебе Бог оставил все твои прегрешения. Аминь. Боже, милостью бы нам грешным, создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас грешным. Когда я взываю, услышь меня, Боже, правды моей в тесноте Ты давал мне простор, помилуй меня и услышь меня. Молитву мою, сын и мужей, доколе слава моя будет в поругании, доколе будете любить суету и искать лжи, знайте, что Господь отделил для себя святого своего. Господь слышит, когда я призываю его. Гневаясь, не согрешайте, размыслите в сердцах ваших, на ложах ваших и утишитесь. Принесите жертвы правды и уповайте на Господа. Многие говорят, кто покажет нам благо. И вином свет лица твоего, Господи, ты исполнил сердце мое весельем с того времени, как у них хлеб и вино умножились. Спокойно ложусь я и сплю, ибо Ты, Господи, един даешь мне жить в безопасности. Услышь, Господи, слова мои, разумей помышления мои, внемли глазу вопля моего, Царь мой и Бог мой. Ибо я к Тебе молюсь, Господи, рано услышь голос мой, рано предстану пред Тобой и буду ожидать, ибо Ты Бог, не любящий беззакония. У Тебя не водворится злой, нечестивые не пребудут пред очами Твоими, Ты ненавидишь всех делающих беззаконие, Ты погубишь говорящих ложь, кровожадного и коварного гнушается Господь. А я по множеству милости Твоей войду в дом Твой, поклонюсь святому храму Твоему, страхе Твоем. Господи, путеводи меня в правде Твоей, ради врагов моих уравняй предо мною путь Твой, ибо нет в устах их истины, сердце их пагуба, гортань их открытый гроб, языком своим льстят. Осуди их, Боже, да падут они от замыслов своих, по множеству нечестия их отвергни, их, ибо они возмутились против Тебя, и возрадуются все уповающие на Тебя, вечно будут ликовать, и Ты будешь покровительствовать им, и будут хвалиться Тобой, любящее имя Твое, ибо Ты благословляешь праведника, Господи, благоволением, как щитом, венчаешь его. Господи, не в ярости Твоей обличай меня, во гневе Твоем наказывай меня, помилуй меня, Господи, моя немощен, исцели меня, Господи, ибо кости мои потрясены, и душа моя сильно потрясена. Ты же, Господи, такове. Обратись, Господи, избавь душу мою. Спаси меня ради милости Твоей, ибо в смерти нет повествования Тебе, во гробе кто будет славить Тебя, утомлен я воздыханиями моими, каждую ночью мою ложе мое, слезами моими омочаю постель мою, и сохла от печали око мое, обветшала от всех врагов моих. Удалитесь от меня все делающие беззаконие, ибо услышал Господь голос плача моего, услышал Господь моление мое, Господь примет молитву мою. Да будут постыжены, жестоко поражены все враги мои, да возвратятся и постыдятся мгновенно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. С нами, Бог, разумейте языцы, покоряйтесь, яко с нами Бог. Услышите до последних земли, яко с нами Бог. Могущие, покоряйтесь, яко с нами Бог, аще бы паки возможете, паки побеждены будете, яко с нами Бог. И еже аще совет совещаете, разорит Господь, яко с нами Бог. И слово еже аще возглаголите, не пребудет у вас, яко с нами Бог. Страха же вашего не убоимся, ниже смутимся, яко с нами Бог. Господа же Бога нашего того осветим, и той будет нам страх, яко с нами Бог. Яще на Него надеяться буду, будет мне во освящение, яко с нами Бог. И уповая буду на Него, и спасуся им, яко с нами Бог. Сязы дети, я же медоде Бог, яко с нами Бог. Люди, ходящие во тьме, видишь свет велий, яко с нами Бог. Живущие во стране и сени смертной, свет воссияет новые, яко с нами Бог. Яко отроча родися нам, Сын и дадеся нам, яко с нами Бог. Его же начальство бысть на раме Его, яко с нами Бог. И мира Его несть предела, яко с нами Бог. И нарицается имя Его велика совета ангел, яко с нами Бог. Чуден советник, яко с нами Бог. Бог крепок, властитель, начальник мира, яко с нами Бог. Отец будущего века, яко с нами Бог. С нами Бог, разумейте языцы и покоряйтесь, яко с нами Бог. День прошед, благодарю Тебя, Господи, вечер прошу, с ночью без греха подашь мне, спаси, спаси меня, слава Отцу и Сыну и Святому Духу. День пришед, славословлю Тебя, Владыка, вечер прошу, с ночью без соблазнства подашь мне, спаси, спаси меня, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. День пришед, песнословлю Тебя, святый, вечер прошу с ночью, ненавестен, подашь мне, спаси и спаси меня. Бесплотное естество херувимское, немощную песнь Тебя славословят, шестокрыльное животное серафимы непрестанными глаз и Тебя превозносят, ангелов же вся воинство тридцатыми песнями Тебя восхваляют, прежде во всех истицы Отец и сообизначально имя и маши Твоего Сына, и равночестно, носяй Духа жизни, Троица, являешь и нераздельная Пресвятая Дева, Матерь Божия, и же Слово Самовидца, и слуги, пророков же и мученик вселицы, яко бессмертную имеющий жизнь, а всех молитесь прилежно, яко все есть мы в бедях, до прелести избавивши, вся лукавого, ангельскую воспоем песнь, святый, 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 тресвятый, Господи, помилуй, спаси нас, аминь. Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного и жата Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога истина от Бога истина, рождена, несотворена, единосущна Отцу им же вся душа, нас ради человеки нашего ради спасения, шедшего с небес, и воплотившегося Духа Святой Марии Дев, очеловечшися, распятого же за мной при Понтийском Пилате, и страдавшего и погребенного, и воскресшего в третий день по Писаниям, и вошедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судите живым и мертвым, его же царство не будет конца, и в Духа Святаго Господа истинного и животворящего, и же от Отца сходящего, и же с Отцем и Сыном споклонимы славят благословшего пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресение мертвых и жизни будущего века. Аминь. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас грешных. Пресвятая Владычица, Богородица, моли о нас грешных. Вся небесные силы, святых ангел, архангел, молите о нас грешных. Святые Ане, притечи, и пророчие притечи крестителю Господа нашего Иисуса Христа, моли Бога о нас грешных. Святые славные апостолы, пророки, мученики и все святые, молите о нас грешных. Преподобные богоносные отцы наши, пастыри, учители вселенной, молите о нас грешных. Непобедимая и непостижимая божественная сила честного и животворящего креста, не остави нас грешных. Боже, очисти нас грешных. Боже, очисти нас грешных и помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже на небесех, да светится имя Твое, да приедет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небеси и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Просвети, Отче мой, Христе Божий, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой, укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моей буди, Боже, яко посреди хожду сетей многих, избави меня от них и спаси меня, облажи, яко человека любец, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Яко нимо мое дерзновение за премногие грехи наши, ты же о тебе родшегося моли, Богородица Дева, много, множество молений, Матери, как благосердию владыки, не презри грешных, мольбы все чистые, яко милостив есть и спасти моги, и же страдать о нас изволи вы. И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Непостыдную, Богородица, надежду Твою имея, спасуся предстательство Твое, стяжав пречистое, не убоюся. Пожену враги мои, побежду я, воедин оболтися, яко броня кров Твой, и всемогущую Твою помощь, моляся вопиюте, владычицы, спаси мя молитвами Твоими, и восстави мя от мрачного сна к Твоему славословию, силою из Тебе воплотившегося Сына Божия. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога, Словородшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Молитва святого Василия Великого. Господи, Господи, избавляй нас от всякие стрелы, летящие во дни, избави нас и от всякие вещи во тьме, приходящие. Прими жертву вечернюю рук наших, воздеяния, сподоби же нас и в ночное поприще без порока прийти, неискушенные от злых, и избави нас от всякого смущения и боязни, я же от дьявола нам пребывающая, дарую душам нашим умиление и помыслов нашим попечение, еже на страшнем и праведнем Твоем суде испытания, пригвозди страху Твоему плоти наша, и умертви уды наша, сущая на земли, да и сонным безмолвием просветимся зрением судеб Твоих, ими же от нас всякое мечтание неподобное и похоть вредну, восстави же нас во время молитвы утверждены в вере и пребывающие в заповедях Твоих, благоволением и благостью единородного Сына Твоего, с Ним же благословен си, с пресвятым и благим же творящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Придите, поклонимся Царю нашему Богу, придите, поклонимся и преподем Христу Цареве нашему Богу, придите, поклонимся и преподем самому Христу Цареве и Богу нашему. Помилуй меня, Боже, по великой милости Твоей, по множеству щедро Твоих изгладь беззакония мои, многократно омой меня от беззакония моего, греха моего, очисти меня. Тебе, и во беззаконии моей сознаю грех мой всегда предо мною. Тебе единому совершил лукаво пред очами Твоими сделал, так что Ты праведен в приговоре Твоем и чист в суде Твоем. Вот я в беззаконии, зачатый во грехе, родила меня мать моя. Вот Ты возлюбил истину в сердце и внутрь меня, явил мне мудрость Твою. Окропи меня и сопами буду чист, омой меня и буду белее снега. Дай мне услышать радость и веселье, и возрадуются кости Тобою сокрушенные. Отврати лицо Твое от грехов моих и изгладь все беззакония мои, сердце чистое сотвори во мне, Боже, и дух правый обнови внутри меня, не отверги меня от лица Твою, духа Твою святаго, не отними от меня, возврати мне радость спасения Твоего, и духом владычественным утверди меня, научу беззаконные путям Твоим и нечестивые к Тебе обратятся, избавь меня от крови Божией, Боже, спасение моего, научу... Господи, отверзи уста мои вознесет хвалу Ты, ибо жертвы Ты не желаешь, я дал бы ее, все сожжения не благоволи, жертва Бога дух сокрушенный, сердце сокрушенное и смиренного Ты не презришь, Боже, облагодетельствуй по благоволению Твоему Сион, воздвигни стены Иерусалима, тогда благоугодно будут те жертвы правды, возношения и все сожжения, тогда возложат на алтарь Твой тельцов». Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле, слава Твоя простирается превыше небес, из уст младенцев и грудных детей Ты устроил хвалу, ради врагов Твоих, дабы сделать безмолвным врага и мстителя, когда, взирая я на небеса Твои, дело Твоих перстов, на луну и звезды, которые Ты поставил, то, что есть человек, что Ты помнишь его, и сын человеческий, что Ты посещаешь его, немного Ты умолил его пред ангелами, славою и честью венчал его, поставил его владыкою над делами рук Твоих, все положил под ноги его, овец и волов всех, а также полевых зверей, птиц небесных и рыб морских, все приходящее морскими стезями, Господи Боже наш, как величественно имя Твое по всей земле. На Господа уповаю, как же вы говорите, душе мою, летай на гору вашу, как птица, ибо вот нечестивые натянули лук, стрелу свою приложили к тетиве, чтобы во тьме стрелять в правых сердцем. Когда разрушено основание, что сделает праведник? Господь во святом храме своем, Господь престол его на небесах, очи его зрят, вежды его испытывают сынов человеческих. Господь испытывает праведного, а нечестивого и любящего насилия ненавидит душа его. Дождем прольет он на нечестивый горящий угли, огонь и серу, и палящий ветер их доли из чаши, ибо Господь праведен, любит правду, лицо его видит праведника. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно, и во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас, Господи, очисти грехи наши, Владыка, прости беззакония наше, святые посети, исцели немощи наши, имени Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, сил с нами буди, и много разве Тебе помощника в скорбях нема мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и много разве Тебе помощника в скорбях нема мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Его на силах Его, хвалите Его по множеству величествия Его. Господи, сил с нами буди, и много разве Тебе помощника в скорбях нема мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Его во гласе трубнем, хвалите Его в псалтире и гуслях. Господи, сил с нами буди, и наговор разве Тебя, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Его в тимпане лице, хвалите Его во струнах и органе. Господи, си с нами буди, и наговор разве Тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Его в кимвалях доброгласных, хвалите Его в кимвалях восклицания, всякое дыхание да хвалит Господа. Господи, сил с нами буди, и наговор разве Тебя, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил помилуй нас, хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Господи, сил с нами буди, и наговор разве Тебе, помощника в скорбях мимо мы. Господи, сил помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, аще невыхом святые Твои имели молитвенники, и благостыню Твою милующую нас, как усмели быхом спаси, петь и Тя и Божию славословят непрестанно ангелы. Сердцевечи пощади души наша, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Многие множество моих, Богородицы, прегрешений, к Тебе прибегох, чистое спасение требуя, посети немоществующую мою душу и моли Сына Твоего Бога нашего, дать им оставление, я же содеях лютых, едино благословенная Всесвятая Богородица, во время живота моего не остави меня, человеческому предстательству и не верь меня, но сама заступи и помилуй меня. Все упование мое на Тебя возлагаю, Матерь Божия, сохрани меня под кровом Твоим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И же на всякое время, на всякий час, на небеси, на земли поклоняем и славим и Христе Боже, долго терпеливее, много милостивее, много благоутробнее же праведное, любя и грешное, милуя, и же вся завыка спасения обещания ради будущих благ. Сам, Господи, прими наши в час сей молитвы и исправи жизнь нашу к заповедям Твоим. Души наши освети, телеса очисти, помышления исправи, мысли очисти, избави нас от всякой скорби, зол и болезней, огради нас святыми Твоими ангелы, да ополчением их соблюдаем и наставляем, и достигнем соединения веры и в разум неприступной Твоей славы, яко благословенный си во веки веков. Аминь. Господи, помилуй! Господи, помилуй! Господи, помилуй! Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Честнейшую Херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Бога, Словородшую, сущую Богородицу Тя величаем. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Господи, владыка живота моего, дух праздности, уныния и празднословия, и сребролюбия не дашь мне, дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему, и Господи, царю, даруй зреть ему мне моя согрешение, суждать и брата моего, ко Ты благословен во веки веков. Аминь. Боже, милости буди нам грешным, создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости, помилуй нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Боже, очисти нас, грешных, и помилуй нас. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешного. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня, грешным было. Боже, милости буй нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы совершили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Господи и Владыка, живота мой, дух праздности, уныния, любоначалия, празднословия и сребролюбия не дашь мне. Дух же смиренномудрия, целомудрия, терпения и любви даруй мне, Господи, рабу Твоему. Ей, Господи, Царю, даруй зреть мне мое согрешение, осуждать и брата моего, яко Ты благословен во веки веков. Аминь. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети, исцели немощи наши. Имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, как на небесе и на земле. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, как же мы оставляем должником нашим, и не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого, ибо Твое царство и сила и слава во веки. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И дашь нам, Владыка, на сон грядущим покой тела и души, и сохрани нас от мрачного сна греховного, и от всякого темного и ночного сладострастия, укроти стремление страстей, угаси разжение стрелы лукавого. Я же наныль стивно движимая плоти наше восстание утоли, всякое земное и вещественное наше мудрование успей, даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящее, сон легок и всякого сатанина мечтания и изменен, восстави же нас во время молитвы утверждены в заповедях Твоих, и память судеб Твоих в себе твердоимущая, всеночное словословие нам даруй, вы же пейте и благословите, славословите пречестное великолепное имя Твое, Отца, Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславная Преснодева, Матерь Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему, Богу нашему, да спасет Тобой души наша. Упование мой, Отец, прибежище мой, Сын, покров мой, Дух Святой, Троица Святая, слава Тебе, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных отцов наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Спаси, Господи, и помилуй Церковь Твою святую. Спаси, Господи, и помилуй всех, кто нам очень дорог. Патриархов, митрополитов, этому Сергию, нашему митрополиту, помоги. Архиепископов, епископов, священников, батюшке Акиму помоги, и Геннадию отцу, и Константину, и Сергию, Науму и другим. И также нашему брату, наставнику, чтецу, столь много претерпевшему исповеднику Игнатию. Братьям нашим, которые трудятся в благовестии, в издании православной духовной литературы, благослови, Господи, всех. Всех, кто здесь предстоит, Господи, благослови милостью Твоей. Ибо ждем, Господи, мы от Тебя этих потоков сладостей духовных. Слава Тебе за все. И чад наших, Господи, благослови, которые хотят создать семью. Благослови, Господи, всех детей верой в Тебя, Господа и Творца, чтобы вошли они поскорее в этот возраст веры в Тебя. И чтобы мы увидели это и вместе с Тобой возрадовались радостью весьма великой. Еще о душах, которые пришли, и о тех, которые заповедали нам молиться о них, Господи, молим Тебя, и о тех, которые не заповедали, и то, что они слышали о Тебе, Господи, даруй им строго-настрого знать, что только здесь покаяние, а после смерти нету никакого покаяния, Господи. Только здесь они могут в страхе Твоем пребывать и родиться свыше. как уже многие родились. Благодарим Тебя, Господи, за чтение этого канона, который Ты даровал этому Андрею Критскому и нашему наставнику Игнатию, положил на сердце его возрадовать о наших душах, чтобы дух наш пламенел к Тебе, Господи, к Царству Небесному. Слава Тебе за все, Отец, Сын и Святой Дух. Аминь. Аминь. Боже, милостивый нам грешным. Создавай нас, Господи, помилуй нас. Без числа мы согрешили, Господи, прости и помилуй нас, грешных. Первое чтение великого покаянного канона Андрея Критского «Великий пост» закончено. Завтра будет в это же время, в 5 часов вечера. Милости просим.